Всі сили військової розвідки, воєнної розвідки мають бути спрямовані на протидію російській агресії. Ми маємо озброїти війська найціннішою інформацією, яка зробить їх дії найбільш ефективними. Эту фальшивку раскусили немецкие телезрители, когда канал ЦДФ решил рассказать о якобы вторжении российских танков в количестве 50 единиц на территории Украины, он показал фотографию из Грузии. Внимательные зрители обнаружили снимок, этот датирован еще 2009 годом и взят с какого-то из корейских блогов. Сайт СДФ спохватился и заменил это фото другим, но и здесь не попал. Танкисты явно где-то на учениях и явно не сейчас, как это в феврале и в майках. Но снова не Малейших извинений, как будто доказанный факт. Здесь, как утверждают украинские СМИ, на фото российские военные выгружают из грузовиков гробы, как будто бы пришедшие с востока Украины. На самом деле это подделка. Вот если вы обратите на вторую фотографию, да, то вы увидите, что эта подделка первая была получена да, путем как бы, разреза вот этой вот это первоначальной, на две половины. При раскрытии рука в перчатке оказывается рукой солдата Бундесвера. И это 2007 год, когда российские и немецкие военные вместе захоранивали останки бойцов, погибших под Ленинградом в Великую Отечественную. То есть, какое-то кощунство. А были и примеры лжи, где доходило до смешного. Сначала сайт олигарха Коломойского вбрасывает новость о том, что на Россию нападает Китай, а затем официальное лицо Минобороны Украины не стесняясь, пишет по этому лекалу сводку с фронта, меняя лишь места и даты. Следите за текстом. Початком серьезных боевых атак на позиции украинских прикордонников с территории Российской Федерации можно вважать 5 червня этого года, когда террористы обошли украинский пункт пропуску Маринівка и атаковали его с российской территории. Прикордонники та сили антитерористичної операції, що підійшли на на допомогу, тоді знищили три вантажівки з боєприпасами. Пошкодили їхні БТР. Частина бойовиків втекла, проте 16 з них. на месте. А вот это моя любимая история. В ней говорится, что якобы российский шпион был взят с поличным на Украине. В качестве главного доказательства используется снимок его удостоверения. Но дело в том, что помимо грамматических ошибок, а документ на русском языке, в поле, где должна быть указана должность, так и написано «разведчик». Как это звучит по-русски? Разведчик. То есть в графе «должность» кто-то дописал «разведчик». Вот именно. Поразительно. Как-то неосмотрительно для шпиона. Украинская Разведка иногда, кажется, занимается чем угодно, только не тем, чем должна, в принципе, заниматься разведка. Вот новое ее донесение. В Сирию едут нескончаемым потоком российские артисты поддержать боевой дух бойцов э, российской армии, ТЧК. Ну, собственно, чего в этом такого? Миссия-то, если она есть, была бы весьма почетная, это во-первых. А во-вторых, можно у самих артистов спросить, едут они туда или не едут. Идиотизм граничит с маразмом. Вы знаете, вот так они профукали свою страну. Боюсь, что их разведка не вообще абсолютно бездарная, либо неопытная. И откуда они это все берут и почему они именно этот список составили, который я видел. Они пишут все, что угодно, украинская разведка. Они разведка очень хера. То есть плохо работает, так же, как у них все остальное, в таком же духе. Вот, поэтому послать их на. Шутку, розум перемагає силу, я з таким би пішов у розвідку, про такий завжди говорили До останнього кроку подиву, в серці віра в очах відвага Ось такий прославляє розвідку, ось таких визнає злиття.